Про сучасних жінок воїнів розкажемо в наступному матеріалі до вашої уваги інтерв'ю з чарівними і водночас мужніми солдатами 37-го окремого мотопіхотного козацького батальйону. Запорозьке козацтво дає вектор розвиття всієї України. Так як е, запорозьке казачество є основою зберігання традицій. А это очень важно. Патриотизм прежде всего ⁇ это чувство связи со своей родной землей и готовность стать на ее защиту. До войны я была певицей. Первое мое образование ⁇ инженер электронной техники. Ну, немножко теперь созвучно с тем, чем занимаюсь я в армии. Ну, изначально я была, пошла на повара. Так как у меня не было медицинского образования, я пошла на повара. И 6, 6 июня 2015-го меня отправили под Широкино к ребятам, поварам тоже. И, наверное, пережив все обстрелы, которые у нас были, там, много. Сначала как-то все тихо, мирно, все хорошо. А потом, когда ты сидишь и думаешь, боже, а я маме не позвонила, не сказала там что я ее люблю, еще что-то. И в один из обстрелов у нас появился раненый, тяжелый трехсотый. Ну, меня тогда не пустили туда, потому что был как раз обстрел, у нас мальчик выбежал, отнес им все необходимое для этого. Вот. И как-то я не захотела бросать ребят, ну, как бы служба, родслужба, она всегда находится в тылу. Но после того, что мы пережили с ребятами, я сказала, я от них никуда не пойду. Я уже буду с ними. Ну вот, как единственная женская как раз должность была, и как бы я тоже хотела то есть, оказывать помощь. Вот перевелась в санитары сначала, потом проходила курсы и стала инструктором роты. В 2014 году, когда мы привозили продукты ребятам опять же сюда, но это был не 37-й батальон, мы попали под обстрел из градов. Вот. И ну как бы тогда было страшно. Здесь как бы было страшно из-за того, что никто ничего не ожидал. Это было с самого утра, когда все сонные, делали кофе. Вот, изначально как-то было страшно. Вот, буквально первый раз. Второй раз, то есть, самое первое, это где все? Ага, все здесь все пересчитали, все сели, все хорошо. То есть рассадились по углам, как бы, а потом, наверное, оно вошло в привычку. И даже сейчас как-то оно не страшно, страшно не успеть. Вот одно единственное. Мое село как бы обстреливали, у меня там остались родители и до сих пор стреляют. Я как бы очень хочу вернуться домой и не хочу, чтобы моя территория была чужой. Пока ко всем привыкла, пока все стабилизировалось, и постоянно переезды, постоянно переезжаем. За два года уже два призыва на, на, на моих глазах ушло. Конечно, кажд... привыкаешь к каждому человеку и очень тяжело даже прощаться как бы все, за всеми скучаешь и армия это уже не просто для тебя армия она уже на стадии твоего дома как бы уже реально как семья